Так получилось, что я, собственно, пишу очень давно еще со школьной скамьи. Вот. И сам процесс писания – это для меня нормальная форма существования. А что касается той э, серии «Хорошо ли там, где нас нет», то понятное дело, что она родилась не сразу. То есть э, была большая серия э, статей в газете «Порто Франко», которую я выпускал много лет. Это был такой цикл «Вокруг света», достаточно э, большие статьи и еженедельно выходили на протяжении многих лет и, собственно говоря, именно в тот период мне мои друзья и знакомые начали, так сказать, подсказывать идею обобщить это в книге. У меня есть трехтомник именно по Европе, это то, с чего мы начинали, это было почти семь лет назад. Вот. Потом э, вышел Том по Юго-Восточной Азии. Э, перед войной в 1921 году вышел Том э, Америка ⁇ Латинский след ⁇ Это о странах Центральной и Южной Америки. Вот. И долго я собирал вот ту книгу, которую я презентую сегодня. Она называется «Азия. Перекрестки цивилизации». В принципе, она у меня э, во многом тоже была готова еще раньше, чем предыдущий том, но не хватало некоторых деталей. Перед войной я закончил эту работу, но 22 год был не скажем так, не для того, чтобы что-то выпускать, как-то не было ни возможности, ни настроения, хотя книга была почти готова, вот. ну и вот наконец-то удалось ее воплотить, так сказать, в реальную жизнь. Була газета завжди, їй більше років, ніж мені. Тому це дійсно все моє дитинство. І навіть в моєму підлітковому віці я там щось писала. Бо тато ну надихав на це. А книги з'явилися вже трошки пізніше. В моїх, мабуть, 10 років, не впевнена точно. І, ну, це було цікаво. Звичайно, дитині не зовсім зрозуміло це. Але в подорожах це стало яскравіше і цікавіше, тому що ти бачиш, як тато. Завжди робить якісь нотатки. Подорож там пройшла, чи якийсь день екскурсійний, і він завжди там щось не, не загубити жодну деталь. Якщо ми говоримо саме от про ці книги, про подорожі, то я думаю, що там максимально все правдиво. Але у тата дуже така цікава художня мова, і це приємно цікаво читати. Але навряд чи там можна знайти саме перебільшення, скоріше художні прийоми. бо Мені здається, що це ближче до журналістських таких розвідок, до того, до чого ми звикли саме в газеті, бо це і починалося з газети. Я, як... журналист по изначальной своей профессии, много чего видел, знаю, многим интересуюсь и считаю, что писать просто слова ради слов неинтересно, а если ты уже пишешь художественное произведение, оно должно накладываться на конву того времени, о котором ты рассказываешь, и это должно быть, ну, в общем-то, достаточно правдиво и правдоподобно. Даже если главные герои вымышлены условно, да, то сама, сам смысл происходящего должен быть реальным. все, что происходит в мире, происходит с знаком минус, в основном. Вот. То есть, э, мои личные ощущения, это то, что э, ну, точка прогресса верхняя, очевидно, была пройдена как-то при нашей жизни, и сейчас мы находимся в очень странном, турбулентном состоянии. Мир действительно меняется, и меняются на глазах те страны, в которых, условно говоря, я бывал э, давно, и потом приехал через много лет, ну вот если говорить, например, о том же Китае, в котором я был впервые в девяносто первом году, а потом уже через 20 лет я в него попал, это, ну, день и ночь, да, то есть если в девяносто первом это была страна, которая рада была, когда мы привозили советские часы, допустим, Победа, да, они их расхватывали или там в фотоаппарат Киев или Зенит. Вот сегодня это трудно даже представить, чтобы ну, китайцы, да. Ну то есть, то есть настолько, допустим, страна шагнула вперед. То же самое касается многих стран, допустим, тоже Юго-Восточной Азии, где, э, ну, экономический рост после, допустим, расставания с таким жестким социализмом. Но, с другой стороны, есть и другая сторона медали. Например, многие э, бывшие колонии, которые при колонизаторах как бы были угнетены, но в то же время имели э, относительно понятную э, парадигму там, развития, да, э, все это очень быстро и легко помножили на ноль, вот. Ну, скажем вот, если говорить честно, то южноафриканская республика как раз идет в обратном направлении. То есть э, порты это плохо, все прекрасно понимают, но то, что там происходит сейчас, наверное, ну мягко говоря, точно не лучше. В больше большинства стран. Я могу сказать, что есть очень много раскрученных маршрутов, о которых все знают, много стран, которые у всех на слуху. Но есть очень много стран, которые очень недооцененными остаются в плане того, что в них масса интересных вещей краем уха, может быть, кто-то что-то слышал, но такого массового потока туда не наблюдается, по крайней мере, из наших мест. Если, допустим, ну, я вам скажу, даже вы удивитесь, вот в этой моей книге есть страны для нас достаточно близкие и понятные. Та же, например, Армения или Узбекистан, да, которые мы считаем там, нашими бывшими советскими республиками, вроде нам все понятно. Но в плане туризма, в плане познания, я думаю, что масса интересного есть, то о чем люди не догадываются. Я бы условно их рекомендовал. Я дуже ціную свою родину, своє коріння з обох боків, і з маминого, звичайно. Але мама мені скоріше дала якийсь такий погляд на життя, у нас схожі характери. А тато дійсно навряд чи він робив це навмисно, але мені правда передалося бажання створювати. У нас трошки різні. Такі поля, в яких ми це творимо. У тата це саме письмові, якісь такі здобутки. Мене цікавить мистецтво візуальне. Але в цілому за своєю ідеєю, звичайно, це творчість, і звичайно, мені не просто передалося це енергетично. Я думаю, що той контекст, в якому я росла, це просто подарунок долі, ті подорожі, в яких я бувала, і той широкий кругозір. культурне таке надбання, яке я побачила, це неймовірно і, звичайно, воно на мене повпливало. Я нещодавно зробила дискусійний клуб В який запросила своїх там підписників, друзів для того, щоб якраз обговорити, а що таке мистецтво і творчість, де ці грані? Ну насправді для мене творчість та мистецтво вони трошки відрізняються, тому що мистецтво має бути ідейно якимось дуже новим, щоб це було якась така революція в культурному світі. І звичайно, мистецтво можуть не приймати. Ну це інша розмова. Я думаю, це такий потік, коли ти відчуваєш, що ти маєш щось розказати, а там вже, що саме ти розповідаєш, і як саме, хоч про медицину, але це може бути творчо. А что касается дальнейших планов, они тоже есть, и они очень разнообразные. Частично у меня по разным регионам тоже накапливались материалы. Некоторые даже уже были и опубликованы до этого. Ну, вот, например, по Южной Африке, там, Мадагаскар, Мозамбик, еще кое-что. Вот. Ну, и поскольку мне удалось посетить еще целый ряд с африканских стран, то вот сейчас как раз я э, заканчиваю работу над седьмым томом который как раз вот африку и представит она большая разнообразная конечно я не смогу охватить все но это будет то что видел я своими глазами то собственно говоря э, что я готов рассказать читателям перед войной у нас была такая акция э, ну там по посодействовали кое-какие наши друзья, тоже предприниматели. Мы всем школам Одессы, всем, без исключения, сделали комплекты э, книг, те, которые уже были готовы. Вот. Это было больше 120 комплектов. Ну, сумму денег называть не буду, чтобы не шокировать там людей. Но на самом деле это была серьезная акция. Мы передали это в городской отдел образования с тем, чтобы потом оно ушло. Ну и то же самое мы всегда все книги наши библиотекам одесским, литературному музею. Ну вот, то есть то, что я считаю, где люди могут, по крайней мере, это увидеть и поинтересоваться, я думаю, что оно должно там быть.